Народжуваність один із двох основних демографічних процесів, які зумовлюють відтворення населення. На народжуваність впливає багато так званих непрямих детермінантів. Усім відома сумна статистика: населення України катастрофічно скорочується. Причин можна назвати безліч, але дві основні це те, що усе більше жінок не можуть або не хочуть народити в Україні. Рівень абортів та їх наслідки все ще викликає велике занепокоєння. Спостерігається несприятлива тенденція до підвищення кількості абортів у першовагітних, наслідком яких є високий рівень захворюваності та ризик безплідності. Реально вплинути на рівень абортів можна шляхом охоплення сучасними методами контрацепції 40-45 жінок фертильного віку. При позитивній динаміці використання сучасних методів контрацепції охоплення ними жінок фертильного віку все ще залишається низьким. Що обумовлене, як недостатньої обізнаності жінок щодо сучасних контрацептивів та безпеки їх застосування для здоров'я, так і низькою їх доступністю внаслідок високої вартості. Сьогодні ми завітали до акушера-гінеколога Сергія Володимировича Євтушенка. Саме він детальніше розповів нам про статистику народжуваності у Куп'янську, про сучасні методи контрацепції та дав рекомендації нашій жіночій частині телеглядачів. В акушерському відділенні в. Купинской центральной городской больницы. За 2010 год зафиксировано 681 роды. За истекший период 2011 года зафиксировано 280 родов. А черезбившилась ли килькость абортов в месте? В городе Купинске за 2010 год было произведено 61 медаборт, за аборт, період 6 месяцев этого года зафиксировано 34 мед -аборти. То есть наблюдается тенденция к уменьшению медицинских абортов. Які заходи проводяться в жіночій консультації Куп'янської центральної лікарні щодо запобігання небажаної вагітності? Значит, в нашей женской консультации регулярно проводятся беседы с женщинами и подростками о предохранении от нежелательной беременности, о профилактике и вреде медицинских абортов. Значит, также проводятся, периодически проводятся лекции по учебным учреждениям, то есть это в школах и в средних учебных заведениях города Купинска. Расскажите детальнейше про методы контрацепции, которые существуют Значит, на данный момент существует множество методов предохранения от нежелательной беременности. Значит, первый, у нас есть гуманитарная помощь, которую мы бесплатно раздаем женщинам. То есть, это входит сюда презервативы, которым может пользоваться любая женщина. И кроме того, что она будет предохраняться от нежелательной беременности, значит, также будет предохраняться от различных венерических и воспалительных заболеваний. Также у нас существуют внутриматочные спирали, которые вводятся непосредственно у нас в женской консультации и рекомендуется уже рожавшим женщинам а также есть у нас противозачаточные оральные контрацептивы которые может применять женщина как рожавшая так и не рожавшая и существуют еще методы контрацепции от нежелательной беременности это внутриматочные средства которые женщина непосредственно перед половым актом будет точнее применяет а какие порыва и недостатки существуют в этих методах контрацепции? В недостатках в методах этих контрацепции, скажу так, что при применении презервативов, недостатков никаких никто не ощущает. Значит, если взять внутриматочную спираль, то существует, как бы не рекомендуется они ни рожавшим женщинам, и имеющие, которые имеют какие-то различные воспалительные заболевания, а также эрозии шейки матки, а, также, а так в принципе они рекомендуются практически всем. И есть хороший очень метод контрацепции, который рекомендуется любым женщинам, как рожавшим, так и не рожавшим. Значит, только единственное, что хочется сказать, что в нынешнее время женщины очень боятся применять эти препараты почему потому что сразу думают о том что они наберут лишний вес или у них начнется какие-то различные нарушения ну, почему потому что препарат в принципе имеет э, в гормональные то есть в состав входят гормональные препараты э, то есть на данный момент на данный момент мы э, раздали эту гуманитарную помощь на данный момент за из тех же период по программе репродуктивное здоровье до 2015 года. То есть мы раздали в 23 920 презервативов, раздали 53, точнее поставили 53 внутриматочные средства и раздали 285 упаковок гормональных контрацептивов. При применении комбинированных оральных контрацептивов имеется Высокая контрацептивная надежность, стабильность массы тела, хороший контроль цикла, а также отмечается уменьшение воспалительных заболеваний, в дальнейшем снижается риск внематочной беременности, доброкачественных заболеваний органов малого таза и доброкачественных заболеваний молочной железы. Какие рекомендации вы можете дать женочей аудитории наших телеглядачей? В женской консультации существует кабинет по планированию семьи. Значит, в этом кабинете можно получить квалифицированную консультацию врача-кушер-гинеколога с рекомендациями посещения женщины один раз в 6 месяцев врача-кушер-гинеколога, где также проводятся занятия, по, занятия с беременными женщинами по подготовке к родам. То есть она может эти занятия пройти вместе с партнером или супругом. И помните, что рождение ребенка нужно планировать.